Поехали. Дорогая моя, я очень рада тебя видеть. Очень хотела с тобой побеседовать. Всегда хотела с тобой пообщаться. Ты не могла бы представиться? Меня зовут Катя. Я из города А давно ли ты повстречалась с йогой? С йогой я повстречалась около года назад. Но еще года нету. Это было в октябре получается 2012 года вот а к нам приехала на семинар Ольга, Ульга Гулькова, Ольга Гулькова, да, угу. город Уфа. А вот и ну, я до этого слышала о йоге как в принципе наверное каждый была. конечно а вот. никогда не задумывалась, что это такое вот. но до этого занималась просто энергетическими практиками и когда приехала Ольга Гуликова показав нам просто пару элементарных упражнений. И вот когда они идут уже с энергетическим практиком, с медитацией. С твоим опытом, то есть? Да, с моим опытом, то ну, это вообще классно. Вот. Вот. Потому как говорят твои глаза, угу. можно догадаться, насколько это классно. Угу. Но ä, попробуй в словах выразить, что ты все-таки чувствуешь. Во время, после. Угу. В принципе, в принципе, я, так как я новичок, так как я новичок, у меня нет еще такого опыта в этом, я обычно по утрам делаю вообще пару сложных упражнений. Прекрасно. То есть проснувшись это да, обязательно, прокат по позвоночнику. Угу. Даже не знаю, как они называются, к сожалению. Вот. Мы назовем это ролик. Да, пусть будет ролик угу. вот, под окном к себе, то есть прокатываюсь по позвоночнику, затем катаешься на своей собственной да. круглой спине. Да. Да. Вот. Ты совершенно права, для раннего утра это самое лучшее да. упражнение, когда тело еще ничего не хочет да. делать. Да, совершенно верно. Сразу начинается такое пробуждение, потом начинаю по постели шагать, не шагать ногами, а в этом же положении, поджав ноги к себе, я начинаю шагать ягодицами. Шагать вперед. ягодицами. Да. А. Вот. Сшагиваю, дохожу до края постели. И? Тут уже ноги касаются пола. Угу. Я встала, села уже на крестец, посильнее его размяла. Вот. И он уже просто сам толкает вот вытянуться вперед, вытянуть ноги подальше и вытянуться прям вперед сильно-сильно. Прямо к грудью коснуться. Вот это очень важный момент, когда mm -hmm. тело уже что-то делает да. само. Оно само уже просит. Mm -hmm. Все, я уже вытянулась. Потом начинаю делать круглые. Mm -hmm. вот. вот я делаю буквально три упражнения, одну скруточку. Лежа на коврике? Прямо на полу. Вот, то есть, где я приземлилась, mm -hmm. там у меня. Ну, палас, как у всех дома, Ульга uh -huh. вот. обычно называет эту скрутку Я королева. То uh -huh. есть это тогда, когда мы заворачиваем одну руку туда, ногу сюда, и когда мы раскручиваемся, у нас идеальная осанка. Uh -huh. Uh -huh. Ты мне покажешь потом Результаты. Результаты обалденные. Я считаю, что это просто четыре элементарных упражнения получается. То есть, вернее, три упражнения, одна скрутка. Результаты обалденные. Почему? Потому что у меня работа связанная, можно так сказать, если ее грубо разделить, то полдня я сижу за компьютером, а полдня я на каблуках, на ногах я преподаю. То есть, понимаете, да? да. То есть позвоночник так вообще угу. он это, вот, просто молит о спасении. Вот, когда я начала это делать... Я вообще его перестала чувствовать. Я одинаково как могу ходить и на каблуках, как одинаково могу полдня просидеть за компьютером. И, по сути дела, я его не чувствую. То есть раньше это обязательно делал крестец, естественно. К концу рабочего дня, когда ты либо ты уже полдня простоял на каблуках, оставшиеся полдня, либо ты первый полдня попреподавал, потом присел на место, еще полдня посидел. Mm -hmm. вот. То есть, то теперь... Ну и самое главное, самое главное, я считаю, что это самое ну, главное. Скажи, о самом главном. Это настроение. Uh -huh. вот. Оно практически никогда не портится. Это действительно заряд энергии. То есть ты считаешь, что йога это источник энергии? Да, да. И более того, вот после казантипа я намерена... Себя в Уфе, найти постоянного преподавателя и начать ходить на юг. Я наконец-то поняла, чего я хочу, а не хочу. Что нужно, как себе задавала вопрос, что нужно сделать, чтобы сформировать свое тело. Там бегать много надо, так сюда нет, тут вот не пойдет. Здесь нагрузка я не смогу. Все, это было, не твое. Все было не мое, потому что мне казалось, здесь у меня, здесь раздуется, тут убавится, здесь у меня здесь раздуется, тут убавится. Mm -hmm. то есть а йога, на мой взгляд, то есть я человек, который не знает ни названия упражнения, а только вот новичок в йоге, Узнаешь. йога, да, йога, на мой взгляд, это те упражнения, та нагрузка, которые формируют твое тело таким, какое оно есть от природы.